А ты говоришь, что шейкер. Шейкер. Да, нету. Нападно. Изолятор. Опа. ДД. Да, ты крутил закидочку. Отлично. Дурачок, потом в следующий раз попробуй. А, нет, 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 нет. Долбоёб. Жан Гауза, кажется, самый лучший спаймен, который я когда-либо видел. Иди нахуй! А! А, он там, на зенитниках. The best spy mainer. Поехали. А. Б2. Оба на Б. Томас, я немного озабочена балом на фондовом рынке. Уильям, но мы же кошки. Превосходно. Блять, чё за хуйню я посмотрел?